Готовим вот такие вот пасхальные куличи панеттоне в виде вот таких вот маленьких кексов, порционных. Это же очень удобно. Эти итальянские куличи панеттоне сделают ваш праздник просто волшебным. Они очень воздушные, пышные и очень вкусные. И для начала первый этап: возьмите 550 грамм пшеничной просеянной муки. Возьмите 10 грамм сухих дрожжей. Возьмите 200 грамм молока и подогрейте его до комнатной температуры. Растворите небольшую щепотку соли, если она у вас такая же морская, как и у меня, в молоке. Ну а если обычная у вас соль пищевая, добавляйте ее прямо в сыпучие продукты, и там она разойдется, вообще не проблема. Возьмите 3 куриных яйца, весом каждое по 60 грамм. Добавьте этих 200 грамм молока, которые мы подогрели, в тесто и начинайте постепенно вымешивать. Либо возьмите насадку крюк и делайте это на вашем планетарном миксере. И пусть вас не пугает, что нужно 15 минут вымешать тесто вручную. Если вы делаете на миксере, это время 10 минут, 8-10. А тесто мешаем так, чтобы оно стало гладким и однородным. Мисочку, в которой вымешивали, смажьте растительным маслом. Переложите наше тесто, его можно немножко растительным маслом смазать, буквально остатками, и положить вот так вот. И накрыть пленкой обязательно в контакт. И обязательно на часик поставьте в теплое место. А тесто наше должно подняться минимум в 2 раза. Смотрите, тесто у меня ставится в микроволновку. Объясню почему. Так сложилось, что вот я часто пользуюсь духовочкой. Духовка нагревается, и она отдает тепло сюда вниз и сюда вверх. Поэтому здесь тепло, градусов где-то 26-27, поэтому свободно можно туда на расстоечку кидать, если у вас вдруг примерно такая же история, как у меня. А тем временем возьмите 100 грамм сахара, 1 грамм ванилина добавьте или 5 грамм ванильного сахара. Отделите белок от желтка. И добавьте 3 куриных желтка к нашему сахару. Подготовьте сразу 200 грамм сливочного масла комнатной температуры. Смешайте с сахаром желтки и ванильный сахар. А теперь постепенно добавляйте сливочное масло. И снова мешайте миксером. Я добавляю масло в 2 этапа. Как и обещал, тесто у нас увеличилось вдвое. Теперь вам нужно его немножко обмять, выпуская тем самым воздух. Вот тесто потрясающее, друзья мои. Немножечко терпения, и у нас получится шикарнейшее тесто. Обмяли тесто и добавляем нашу сливочную масло. Сливочно-сахарную массу, я бы так сказал. Поверьте, этот рецепт стоит того, чтобы вы его приготовили. Он безумно вкусный. Но чуть-чуть долгий, это вообще не имеет никакого значения конечному вкусу, который вы получите на выходе. Поверьте, получится у нас итальянская паска просто изумительная. Хорошенечко вымешаем наше тесто, и у вас получится прекрасный результат. Не торопитесь, немножко терпения. Нам нужно это все вместе подружить, сделать одним единым. Потом все получится. Не отчаивайтесь, это действительно того стоит. Вкус нереальный. Теперь берем отдельную мисочку, берем растительное масло, смазываем им нашу мисочку. Берем уже готовое вымешанное тесто. Вот такой оно консистенции получилось. И отправляем в нее. Накрываем наше тесто. Снова даем отдыхать ему 1 часик. Ждем, пока оно поднимется вдвое. Ну что, мои хорошие, тесто поднялось снова вдвое через часик. Как видите, красотища какая. Возьмите, натрите цедру с 1 лимона из 2 апельсинов. Старайтесь снимать цедру таким образом, чтобы белая часть ни в коем случае не попадала в наше тесто. И в принципе никуда не добавляйте белую часть лимонов, апельсинов. Оно только придает горчинку. Добавьте 100 грамм любых цукатов. Обминаем и как раз вмешиваем цукаты, цедру в наше тесто. Общее количество изделия получилось теста
1 килограмм 220 грамм. Сейчас мы берем формочки для кексов и будем в них наполнять наше тесто. Нам понадобится 15 вот таких формочек по 80 грамм на каждую. Можно, конечно, взять классическую форму и все это сделать целым куличом. Но вот такие маффины, они максимально удобно их кушать. Знаете, когда не надо разрезать огромную большую паску. Да, потом, да, понятно, в большой семье разрезать одну паску и за один присест это все съест, это вообще не проблема. Но в нашем случае, когда у нас маленькая семья, 3 человека, и мы, допустим, поедем в гости к своим родным и близким, подарим им по 5 кексов, они по 3 штучки съедят, кто-то по 2. Поэтому это очень хороший и удобный способ сделать порционные пасочки. Смотрите, а теперь мы берем немножко грецкого ореха, немножко арахиса. Берете любые орехи, которые любите, хоть миндаль, хоть миндальную стружку, что нравится. Прокатайте это все скалкой. Наша задача хорошенечко измельчить орех для того, чтобы его посыпать сверху на наши будущие маффины-панеттоны. Готовый дробленый орех посыпайте сверху. Теперь мы накрываем, я накрываю марлечкой, для того, чтобы тесто дышало, и ставлю также в теплое место. У меня это вот здесь вот под духовочкой. Буквально 15 минут в теплом месте, 15-20, и будем ставить запекаться. А пока разогрейте духовочку. Посмотрите, как наши красавчики поднялись в нашей форме. Сейчас мы все это красивенько ставим в духовку на температуру 200 градусов и будем запекать. Запекайте без конвекции буквально 15-20 минут до золотистой корочки. Ну и пока наши панеттоне запекаются, хочу вас пригласить на нашу пасхальную вечеринку, которая состоится 21 апреля в четверг в 2022 году. Это будет приватная, закрытая трансляция, где будем готовить вместе, будем болтать, общаться и готовить пасхальные куличи, творожную запеканку, декор для пасок, красить яйца. Давайте! А стоимость всего лишь $5. Вы можете находиться в любой точке этой планеты и находиться вместе с нами онлайн. А если вы хотите принять участие, пишите мне личное сообщение в Инстаграме, Фейсбуке, в Телеграме, в нашей приватной группе. Пишите, будем классно отмечать и готовить Пасхи. А родные мои, всех жду, регистрация будет действовать и еще пару деньков. Вай-вай, какие вкусные, какие красивые, симпапульки, уже прям бы все слопал. Посмотрите, какой он воздушный, смотрите, тесто как пух. Аромат просто потрясающий. Имбирная такая классная цуката попалась мне. Вкусно очень. Готовьте этот рецепт, вы точно не пожалеете. Как вкусно. Всем хорошо отпраздновать Пасху, мира, добра и любви. Всех обнял.